Посетители бара, которые в ту ночь находились на, в самом заведении, в какой-то момент между ними возникает конфликт. Чтобы решить этот конфликт, они выходят на улицу, где, в общем-то, и происходит драка. В драке участвуют два человека. Один молодой парень 24 года, с другой стороны мужчина постарше 36 лет в драке общем-то победил более опытный, так сказать, соперник, и молодой парень развернулся, общем-то пошел в кафе дальше, так сказать, допивать свое спиртное. Но через некоторое время решил вернуться для того, чтобы восстановить справедливость. При этом при себе он уже имел травматический пистолет. Он произвел несколько выстрелов своего визави, после чего был, в общем-то, обезоружен, пистолет у него забрали. По данному факту были внесены в сведения в единый реестр досудебного расследования, во-первых, по статье 296 части 4, то есть хулиганка с применением оружия, сам пистолет травматический также был найден, изъят. Соответственно, были дополнительно внесены сведения по статье 263 части 1, то есть по самому оружию. В настоящий момент проводится досудебное расследование.